не долетела внизу взрываться. Ой. Так у тебя не Новый год. Ой, красота. Просто метро. Це ж капається. Так часто я. Ну що? А квадрокоптер не взорвется? Не, да, кстати, может. Класс. Смотри. Вау. Смотри, дождик прям. Может, пока сразу палку возьмешь? Ну, все для тебя сделал, дорогая моя. Ну, красиво, нравится салют, да? Это твой будущий день рождения. Ну блин, чуток мне. Что, капает? Нет, не сильный красный. Можно разноцветного, пожалуйста? Перезарядка. Что это, телефон? Да.